кто такое? Да, апостол Павел. Павла. Так, сегодня я с тобой произвожу расчет. За то, что ты работал, я тебе положил по 1000. Держи. Мело, мело по всей земле во все пределы. Свеча горела на столе, свеча горела. Как летом роем мошкара летит на пламя, слетались хлопья со двора к оконной раме. Метель лепила на стекле кружки и стрелы. Свеча горела на столе, свеча горела. На озаренный потолок ложились тени, скрещение рук, скрещение ног, судьбы скрещения. И падали 2 башмачка со стуком на пол. И воск слезами с ночника на платье капал. И все терялось в снежной мгле седой и белой. Свеча горела на столе, свеча горела. На свечку дуло из угла, и жар соблазна вздымал, как ангел, 2 крыла крестообразно. Мело весь месяц в феврале, и то и дело свеча горела на столе, свеча горела. Благословите формы после поездки в монастырь. Пусть они несут память о морозном дне и теплой молитве. Константин закрыл глаза, представив себя снова стоящим в освещенной свечами часовне Кирилло-Белозерского монастыря. Воздух густо пропитан запахом пчелиного воска и ладана, голоса монахов, поющих древние гимны. Он почувствовал прилив тоски, желание создать свечи, достойные этого священного места. Он снова посмотрел на электронное письмо, ссылка на сайт Маузера заманчиво светилась. Он знал, что не может позволить себе продолжать использовать некачественные материалы. Он был обязан паломникам, церкви и своей вере стремиться к лучшему. Он нажал на ссылку. Через несколько дней в мастерскую Константина пришла посылка. Он осторожно развернул алюминиевые формы Маузера. Холодный металл сверкал под резким светом мастерской. Он почувствовал волну предвкушения, чувство начала новой жизни. Прежде чем использовать их, он сделал именно так, как посоветовал Сергей Маузер.